мы находимся возле Великодолинской общеобразовательной школы номер 2. Здесь находится началь... часть детей, учатся, которые входят в начальные классы. Что нас сюда провело? Значит, объявленная правительством программа новой украинской школы предусматривалось выделение денег на переоснащение всех школ. И вот в рамках этого переоснащения э, в Видполский отдел образования провел тендер э, на 1 215 тысяч гривен по закупке новых парт э, с новыми стульями для детей. Ну э, тендер выиграла определенная организация, потом мы вам покажем какая. Э, в тендерной документации была заявлена сумма уже э, на, на меньшую сумму на миллион двадцать шесть тысяч. И на эту сумму должны были приобрести 900 пар. Что нас привлекло в этом договоре? В этот договор был составлен уже на 1 миллион 26 тысяч. И он был заключен еще 8 августа 2018 года. И предусматривалась поставка 900 парт и 900, соответственно, 900 стульев под эти парты. Ну, каким-то образом через месяц договор, к договору составляется дополнительное соглашение, и уже э, он составляется на ту же сумму, но на 818 пар, в связи с тем, что в ряде как продолжали комплектующие. Ну, проходит еще неделя, и 14 сентября составляется второе д -д -д дополнительное соглашение, которое э, предусматривается уже закупка на эту же сумму, миллион двадцать там, 5 тысяч гривен, но уже 780 парт в связи с тем, что опять подорожали эти комплектующие. Мы хотим просто посмотреть, что это за парты. Одна из частей этих парт находится в этой школе, поэтому зайдем и посмотрим, что это за парты и почему же не удорожали, почему так уменьшилось количество закупки. Мы зашли с Андреем, посмотрели парты эти, ну так внешне вроде бы ничего, не знаем, есть там какие-то замечания, нет, но мы вот мы уходим со школы, и тут вот как раз пришли родители забирать своих детей. Мы хотели у них спросить, вот приобретены были новые парты со стульями, да, ну у нас там, как у журналистов, возникли вопросы к цене, к ценообразованию этих всех парт, мы будем это выяснять. А вот как по удобству, как представьте, как это звучит? Здравствуйте, да. Юля меня зовут, сын учится в первом классе. Вот Получили мы новые парты. Эти парты, они совершенно неудобные. Совершенно не подходят по росту детей, особенно для первоклассников, которые э, ростом э, до 120 сантиметров. А парты у нас рассчитаны на рост от 145 см. Э, э, там же тоже минимальная регулировка да, не подходит. Ростовая группа там 4, 5, 6. И минимальный рост должен быть ребенка 145 сантиметров. Вот mm. представьте, как они должны сидеть за этими партами, чтобы у них и ножки стояли на э, полу, как положено, которые у них не стоят, ноги еле носочками касаются. Значит, спинки болят, дети жалуются. Ну, то есть это первый момент. Второй момент, когда парта должна быть регулироваться не только вверх-вниз да. под каждого ребенка индивидуально она должна быть еще э, наклоняться крышка либо выпрямляться Вы... у нас Вы... она э, только да, зафиксирована да, да. под наклоном угу. то есть э, многих уроков дети теперь лишены э, потому что все скатывается все падает на пол не рисовать не красить не складывать э, там картинки лего вот это все они не, не могут то есть получается новая украинская школа не получилась не получается да. при том они э, если идеи одинарные э, парты они должны стоять ну это дефицит места в классе это понятно mm -hmm. они должны быть по одной стоять но так как они стоят э, вместе все сдвинуты они занимают еще больше места чем те старые mm -hmm. то есть место в классе для э, зоны вот этих зонирований там стало еще меньше чем было mm -hmm. А как вы думаете, из-за чего это произошло? Кто-то чиновников не не то заказал, не так прописали, кто это принимал или как? Ну, естественно, да. наверное, были. Меня очень да. этот как вас зовут, представляете? Меня зовут Светлана, да. и мой сын также учится в первом классе, угу. и как бы я эту тему немножко с директором пыталась обговорить, но это уже тянется как бы месяц, и пока решения я не вижу, и она особо не знает, кто это. Как бы, да, кто да. к этому относится. И как бы сама я уже начала вычитывать информацию. Может быть, действительно, как бы эта новая школа, нуж уже, эти госстандарты старые к ней, может быть, уже и не относятся. Но так как я пошла искать информацию, и ГОСТы я просто случайно для себя прочитала. Просто мне было интересно, как можно было закупить подобные парты людям, специалистам, которые там этот тендер вот да. образовывали, да. закупали эту мебель. Почему именно эти парты были закуплены, меня вот до сих пор этот вопрос очень беспокоит. Хорошо, ну тогда давайте мы зайдем на, на практику практик, покажете, какие претензии к этим партам есть. Потому что мы так внешне посмотрели, вроде ничего. Но мы не специалисты и как бы дети уже наши не получали такие новые парты. Хочу племток. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы учитесь? Да. Ну, Роман Машнизов, мы журналисты. Тут мы э, проводим некоторый анализ. И мы сейчас встретили родителей. Мы хотим на месте посмотреть вот новые парты. Да, мы действительно видим, что эта новая парта э, наклонена и не имеет возможности выравниваться. То есть, получается, ровно эти парты поставить нельзя, да? Только под наклоном, да. И это минимальная высота, да? А ну сядь на стульчик. Как? А ну ножку поставь прям. Ну достаешь, нормально сиди, да? Нормально, да. Вообще, по идее, должен сидеть, но как бы вот здесь не должно быть управления на ноль. Ага, то есть стол должен быть меньшего, а, вот должен сидушка должна быть да? меньше, да? Да, ага. должна быть меньше, должна каким-то э Угу. Которые я для себя искала То есть вы бы вычитали, что в принципе Да, мне есть... было интересно, должны ли быть они такие Или у них есть какие-то нормы Оказывается, у них есть нормы То есть получается, что вы вычитали эти все нормы И оно не соответствует да? да, эта парта соответствует Вот на ней должно быть указано Как я нашла эту парту в, в, в промрынок В да да, да, в да, в интернете Она именно по росту вот здесь мы когда с директором заходили, отмеряли, она 65 сантиметров здесь высотой да. и 70 здесь. Да. Это соответствует да. росту детей ну, в среднем 150 сантиметров. Ага, а эти дети? А эти дети метр двадцать и максимум метр тридцать. Ага, то есть это следующий шаг, да? Это не следующий, это через шаг. Угу. Я понял. Это э, парта номер 456 рассчитана для детей. Группа роста, оказывается, есть. Группа роста 4, это дети от метр сорок и выше. Вот эта парта для метр сорок пять и выше. А им нужны меньшие парты. Еще, допустим, вторая, третья группа роста. Это метр пятнадцать, сейчас... метр двадцать. А мы вот сейчас э, у преподавай. Я прошу прощения, да. а как вас зовут? Скажите, а вот учителя принимали участие в, при, в акте приемки этих партий? Или вам просто дали по факту и все, да? Привезли в школу. Привезли в школу поставили? Учителя не, не давали свои рецензии, ничего? А вы какие-то рецензии давали, что там есть неудобства для детей, допустим? Поэтому... <связывая> не давали, Нет. да? Ну, я понял, хорошо, спасибо. Мы подойдем к директору, пообщаемся на эту поводу. И, конечно же, мы обязательно сходим в отдел образования, с, э, узнать, кто ответственный был за приемку этих партий, и почему выбрали именно эти партии. Ну и по цене, конечно, соответственно, тоже мы будем задавать вопросы. Мы сейчас находимся в кабинете у зауча этой школы. Как вас зовут? Светлана Ивановна да, очень приятно. Ну, э, мы анализируем базу это, прозора, да, вот державные закупивли. Uh -huh. И сейчас в рамках новая украинская школа были приведены управления Москвитой, э, ну запланировано было 900 пар, купили 780 комплектов. И вот нас это, я понимаю, что вы здесь ни при чем. Я не в курсе, да, сколько закупила. Да, но ну, мне интересно, вот, вот, когда выбирались эти парты, да, вот, вот эта тендерная комиссия наша в управлении свиты, они как-то со школами советуются, какие надо парты, что надо? Нет, не, мы не в курсе. Вот. И даже когда парты привезли, вам вы не принимали участие в приемке, просто вам привезли вот парты и все. Э, э, мы, да, мы отримали парты и потом Есть замечания сейчас от родителей? Ну, в принципе, письмовых зауважений с приводу парт не было. Не, ну, устно я знаю, были перед директором, потому что мы сейчас там встретили пару родителей, да, выходили. Угу. Ну, думаю, спросим, они жалуются родители. Есть, да? да, есть зауважены, говорят, что купили парты немножко Чтобы не той, уже сручнее, не, да? то, не той ростовой категории. И самое главное, претензии к ним, что они не выравниваются. И что? учителя тоже как бы говорят, это не всегда удобно, Раньше потому снижает, что да? да, что было бы лучше, когда парты выравнивается, тогда удобнее как проводить некоторые там, допустим, рисования. Ну да, там правильно. Да, да. В общем, вы не принимали участие, управление осветы сами не советовалось. Не, ну партии были, мы их утримали. Хорошо. Дякую за відповіді. Мы поедем до управления осветы и будем зясовывать, кто на мы покупать это. Мы не зовсем звучник. Кто там тендер, может то и Дякую вам. Нема за що. Пришли в Прозора и распечатали договор, да? Который... Договор основной, Под... да. да, у меня тоже есть распечатанный. Да. и потом додаткового додатковый угол. Да. Э да. а как так получилось, что 900 пар хотели купить, купили 780? Ну, дивіться, вчера я тоже начала Тому що ці документи підписувалися колишніми керівниками. Да, ви ми бачили, бачили. Значить, е, Прочитавши додаткову угоду, тут написано, що у зв'язку з подорожчанням комплектуючих, відкриту додаткову угоду, Звісно, е, ціна у нас збільшилась на парту. Ну, То Я собі за, так за предполагаю, місяць, да. компле, Коли цей е, продавець е, укладав договор з управління освіти, постачальник. Не знав, що комплектуючі, що вони за місяць взяли і подорожчили. Ну, ми можемо запитати постачальника, але ж це треба, щоб у вас був номер телефону. Ну, можемо... а, а ви не пробували розірвати з ним договор, договір? Навіщо нам такий постачальник, який уклав з нами договір, а через місяць е Сергію, додаткові угоди підписані колишнім керівництвом? Е додаткові угоди підписані управлінням освіти. І ми зараз знаходимося в управлінні освіти. І як, ми не будемо що спілкуватися за попередником, ми спілкуємося з управлінням освіти. Чому управління освіти е е не відмовилося від цього постачальника? Е, мені здається, що в, цьому, в цих додаткових угодах е, прихована корупція. Е, е, постачальник е, спеціально е, занижує е, вартість е, пар цих, е, коли участвує в да? з єдиною метою перемогти. Переміг, Переміг. а потім обийшов. починає а, нам налоги. А потім ми. Підписали додаткові угоди. Хто він такий, щоб відбігати нам мою? Він перемих, ми, він підписався за цією ціною. Він підписався? Підписався. Постачає. Я не готовий. Ще відповісти. питання. Ви бачили, що здесь. 900, а потім менше бачило. Да, тому що здесь включена ціна з ПДВ, а пишеться це без ПДВ. Це е, е, Ткаченко, це хто такий? Олександр Валентинович. Хто такий? Завідувач сектору. На той момент він був виконуючий обов'язки начальника управління. Тобто Григораш підписала у вона договір? підписала, договір. Каченка підписав договір. Ні, він вона підписала договір. Григораш. А до кого роду чомусь підписав Каченка. Навіщо це було робити? Ми, Я не то... щось не дорожки. А, є там Каченка підписав? Я не знаю, зараз подивимося. А, це да, договір підписав Ткаченко. Договір підписав Олександр Валентинович, а вже е, додаткові угоди на зменшення було підписано Катериною Валерії. Ну е Ткаченко мав право підписувати. Так, договір. він мав право підписувати, тому що е, на той момент е, Катерина Валерівна пішла на лікарняний, і е його було призначено і... виконуючим обов'язки обов начальником обов управління було, е, ту особу, яка е, безграмотна, не знає арифметику. Но, не Роман Панділович, ми не можемо сказати, що людина безграмотна. Чи... Там написано. Там написано, він. Написано, що безграмотна? Коли, конечно, он... складає дві цифри і на калькуляторі складаєш ці цифри і поляється інша сума. А він підписується під ці. Ну, я е, вважаю, що в даному випадку е, треба провести службове розслідування. Це раз, по-перше, по-друге, ми, коли були в цій школі, е, всі е, дві е, е, ну, матері дві е, дітей е, висловлюють свої е, незадоволені цими партами, які не відповідають санітарним державним санітарним нормам. Е, ці парти пред, е, предназначені для е, Росту від 145 сантиметрів, а діти, діти в першому класі росту від 120. Ну, наскільки мені відомо, пан карти регулюється, так? На самому низькому, на низькому 145. І дитина, у нас, суть... дивіться, Ви? у нас є висновок про а? те, що вони відповідають. Яким нормам? Державним нормам. Повністю сертифікати, до речі, вони також є прозора. Так, вони, може, можливо, відповідають державним нормам, але це не на ту возрасту категорію партії. Хто їх отримує? Коли, коли дитина сідає за стелець ага. і подвігається в до спинки, да? його ноги упираються в, ну, в сидіння И приподнимаются, и он уже не становится на ногу. Для того, чтобы ему стать ногами, ему надо подвинуться чуть вперед. И тогда он не, не, не упирается на спинку. Так, кто это тут? Катерина Валерьевна, да, тоже подписала, да? И вид В общем, мы уважаем, что посадовые особы, управление осветом. Ну, в данном выпаде у Катерины Валерьевны гараж. Безпідставно підписали це додаткову угоду, Тому що якщо постачальник е, взяв на себе е, зобов'язання зобов поставити нам парти е, у той кількості за тою ціною, він повинен був це зробити. Або з ним повинен необхідно було розірвати цей договір. А це вже е, ну попахиває корупції. Що договір це... підписується. Договір підписується е, управлінням освіти в особі конкретної людини. І, так, я задаю питання. Буде службове розслідування? Ну, службове Цього розслідування проводить адміністрація ну, щодо ну, буде, дивіться, так, це по перше. По-друге, посадова, посадова особа, яка підписала документи, вона не може бути зараз під службовим розслідуванням, тому, тому що вона, вона не працює це. на сьогоднішній день. Тоді ми будемо подавати за поліції, чи не будемо. Ну це ну управління світу не віріти з нарушення. Дивіться. У нас есть парки? Нет. у нас, парк не посто... Ну, у нас 24... весь район, весь 100... район, включаючи ОТГ, мы все отримали такие парки. Сколько у нас первоклассников? На сегодняшний день? Да. Ну, наверное, так оно десь все шло. Вот я не скажу вам. Я ну, могу ну, поднять свет дум... и сказать я, вам, сколько что... у нас на сегодняшний я день. Я знаю, что в городке родители покупали парты сами. Які парти купували? Ну які скупели. Ну можливо, разберемся. купували парти я за таке не чую. Да, не ну, можу сказати, що там парти, парти закуповувались. Можливо, закуповували парти для старших класів, і то я дуже сумніваюся, ну, що воно це, так і є. Давайте так, якщо ви виставили тендер 900, значить нас гітло около 900 первокласників, первокласника. Да? Получається, цим вот договором 120 первокласників. Ми лишили. у нас ще є таїровська скатеге, які додатково отримали парти окремо, да окремо. Да. окремо да. А на этом виходить, ми позволили. поставщику этого товара э, обмануть тендер, ведь это же называется э, скрытая коррупция. Человек специально занизил цену, выиграл конкурс, а когда он выиграл конкурс, он уже пришел с вами и договаривается и вместо 900 сделал 780. Ну вид поясни еще комплектующий подороже. А что он, он что первый день на рынке? Наверное, не первый вот день. Если это, это да, первая меблевая да, фабрика, то я, может быть, думаю, что не первый день не на, да. на рынке. Я думаю, что любой производитель при таком заказе почти тысячу штук, я не думаю, что настолько могла подражать цена. Но мы можем только предположить. Да я в этом уверен. Это же не нет. Да. Ну, а ну, ну, хорошо, вы просто, дивились, да, да, допустим, вартись парт на сегодняшний? Да, допустим, 1300. на тот момент. 1300 гривен в рознице, как вы и купили оптом. 1300 гривен? Розницу. Ну, это вы... на сегодняшний день выделилось ну, Батчасть. Да, то есть вы считаете, что они, они дорожают с такой, с такой скоростью? Mm -hmm. Это же вартость. Да. Ну это такой педаль. Да, Может, когда да? записать этот вопрос по этому тендер, по этим фактам? Родители есть претензии, да, четкие по да, этим фактам. Мы приехали с родителями. Ну, то есть вы видите, бы там да? провели свою есть Родители да, могут да, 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 написать да, четкие претензии, сразу двигать свиты, чтобы мы на основании чего-то Потому что слухи какие-то вот, что там кто-то чем-то недоволен. Тендер прошел, С точки зрения там тендерной... Документации все остального, никаких претензий. Как это никаких претензий? Люди подписали договор на 900 пар, а, а поставили 708. Дослушайте, дослушайте. никаких претензий с точки зрения процедуры, никаких претензий не было. То, что было, поставили меньшее количество. Если кто-то недоволен каким-то качеством или всем остальным, пусть пишут, свертаются, потому что я всем говорил, директорам, если кто-то недоволен, пусть пишут. Мы будем поставщику, чтобы они меняли на... Сразу. Нет, смотрите, а у вас да, не со нет, сомнения. Не, не, не вводило сомнение ну, по, по количеству. Чего бы не, так, не отменить договор с тем? Ой, да. Это как бы недобросовестный поставщик, Он, да, не он специально занижает цену, выигрывает тендер. Но ну, мне кажется, это специально делается. Реальные другие поставщики, может быть, сделали бы не хуже, а на таком же уровне. Здравствуйте. И... А он <как> специально занизить он выиграл тендер. А потом себе раз, как вы знаете, тут болтики подорожали. Там, это... А этим они, этим... Раз... Они... Он был была с так, тем, что поменялись цены. А... Она разорвать а... с ним договор. И все. И больше не принимайте его на тендер. Но зачем нам такие... Договор Валерьевна подписала. Ну, это же ваша почему. Вы понимаете, он же подписал договор на 900 парк. Вот я, я бы искал на месте Екатерины сказал, вот подписали или привозите 900 парт, или мы разорвали договор. И также на всех совещаниях мы тоже говорили, что должно быть у нас 900 парт. Все. А получается, что мы пошли на встречу, а, ну, вообще здесь пахнет коррупция, правильно? Ну, согласитесь, тут как бы, ну, это вообще капец, да? Ну, хорошо, вот, э, но какие-либо действия мы не можем но разрывать, пробовать... просто совершать там... Давайте мы договоримся так. Вот если на следующую среду будет комиссия, я попрошу тех, кто и в порядок, наверное, вы там, ну, вы говорите свой вопрос и в конце mm -hmm они выйдут, выскажут свои претензии, потому что они вчера, они там, эти мамаши, они уже подробно изучали все, изучили эти все, э, ну, санитарные нормы туда-сюда, и у них есть четкие претензии по партам, они бы их высказали, потому что я думаю, что вы, может быть, мы уже понятно, может быть, здесь мы уже ничего не можем сделать, но в следующем году, Но будет, на да, следующий, да, раз, мы уже не попадали в ситуацию уже... Будем пилить, Александр. Да. Э, старые фарты. Да. Делать ну, их под наклоном, да. потому ну, что... Есть они должны много претензий. Много... <пплот skies> не, они под наклоном. Там есть... Ну, там... Не, они, по -по, они по... по нормам. Арестов, по, по, нормам по, по По логике вещей старые... она должна старые... быть ровно, для того, чтобы ты положил ручку или карандаш, она у тебя не катилась. По нормам она у тебя должна быть под наклоном. И вот мы даже приходили в школу, садишься сам за парту. Ну, комфортно. Но по нормам, но по двести наклонам, потому да что все они выдержали. Ну э, все равно там родители есть претензии к, ну, к ростовой группе, там они там. Да. Да. Хорошо, давайте я попрошу родителей, мы все Пусть решение, Конечно. Да. И может включить порядок данных и mm -hmm. пообщаемся. Да? Большое вам спасибо. Зачастую.